Здравствуйте, уважаемые киришане, здравствуйте, товарищи. Сегодня Киришский районный комитет КПРФ представляет вашему вниманию очередной репортаж. На этот раз на тему благоустройства. В райком КПРФ поступило обращение от жителей домов номер 8 и номер 2 по Волховской набережной. Жители, имеющие малолетних детей, негодуют. Почему их дети, а вместе с ними и взрослые киришане, проживающие в близлежащих домах, должны идти на работу, отводить детей в детский сад, в школу по автомобильной дороге. Как мы можем видеть, от домов номер 8 и номер 2 нет пешеходного тротуара. Малолетние дети, школьники, родители со своими детьми, мамочки с колясками вынуждены идти по автомобильной дороге, откатываясь в сторону к обочинам, когда какой-то очередной лихач проносится по этой дороге, не обращая внимания на двигающихся пешеходов. Киришане задают вопрос, по какой причине наша драгоценнейшая администрация не в состоянии за столько лет сделать пешеходный тротуар возле детского сада номер 6. Тем более, что возможности это позволяют. Как мы видим, здесь находится пустырь, рядом контейнерная помойка, то есть при желании здесь можно было сделать небольшой пешеходный тротуар или пешеходную дорожку, которая позволила бы киришанам безопасно двигаться как к школе, так и к детскому саду, так и в центральные улицы города. Киришский райком КПРФ берет эту ситуацию на контроль и направляет запросы в администрацию Киришского муниципального района, задавая вопрос господину Дмитриеву, в какие сроки наша администрация озаботится решением этого вопроса, установив здесь полноценный пешеходный тротуар. Спасибо за внимание. Здравствуйте, уважаемые киришане, здравствуйте, товарищи. Киришский райком КПРФ продолжает наше обращение на тему благоустройства. Очередной наш репортаж посвящен теме детских площадок. Как выяснилось из обращения одного неравнодушного киришанина, когда-то между домами номер 4 и номер 6 по Волховской набережной находилась детская площадка. Гоняй! Гоняй на аппетит! Были качели, были горки, лесенки, однако всего этого в настоящее время мы не наблюдаем. Как сообщают киришане, детская площадка была демонтирована администрацией Киришского муниципального района, однако за место нее площадки новой так и не появилось. Теперь мы можем видеть, как между этими домами находится пустырь. Видимо, администрация предлагает детям, которые проживают в окрестных домах, играть вместо полноценной детской площадки на вот этом пустыре. Возможно, стоит жителям нашего города составить коллективное письмо в администрацию Киришского муниципального района с требованием установить полноценную детскую площадку, чтобы дети дома номер 6 и дома номер 4 могли играть в безопасном расстоянии от своих домов. Ближайшая площадка находится в районе Ленинградской 7, но, например, если мы представим, что есть малолетние дети возраста 5, 6 и 4 лет, каким образом они отправятся на ту дальнюю площадку, не выходя таким образом из-под контроля родителей. Киришский райком КПРФ направляет очередной запрос в администрацию района с просьбой сообщить, возможно ли установка полноценной детской площадки возле вышеуказанных домов. О результатах ответа мы обязательно оповестим вас, уважаемые киришане. Оставляйте ваши комментарии под этим роликом, вступайте в наш YouTube канал, в нашу группу Кириши за КПРФ ВКонтакте. До новых встреч! Но это еще не все. Не все? Не все. Здравствуйте, уважаемые киришане, здравствуйте, товарищи. Сегодня Киришский райком КПРФ посвящает наш очередной репортаж медицинской теме. Мы находимся около здания взрослой поликлиники в городе Кирише. По обращению местных жителей мы посетили прилегающую к поликлинике территорию и увидели полные, скажем так, нарушения в части благоустройства.
Вот мы находимся у одного из запасных выходов данной поликлиники, который занесен снегом. Но, может быть, снежная тема – это и не настолько сильная беда. Однако мы обратили внимание на последствия недавнего капитального ремонта поликлиники. Вот мы можем видеть вот эти новомодные панели, которыми сейчас обшивают киришские дома в рамках капитального ремонта. Такими панелями взрослая поликлиника была обшита лет 6-7 назад, и большинство панелей в настоящее время уже отвалилось, обнажив за собой настоящий фасад этого здания, который изношен и не ремонтировался. Мы продвигаемся от взрослой поликлиники дальше и видим, как облезает и штукатурка, которая была наляпана в рамках так называемого и дальнейшие последствия вот этого отслоения покрытия. Как мы можем видеть, здесь уже в здании идут трещины. Если мы посмотрим вот здесь, то фасад уже идет трещинами. Что находится под этой облицовкой, сделанной из какого-то недолговечного и непрочного материала, можно только гадать. Вот такие нарушения в области благоустройства заметили недавно киришане и обратились с вопросом в Киришский райком КПРФ. Почему руководство клинической межрайонной больницы не приводит в порядок свое собственное здание, здание взрослой поликлиники? Что еще должно произойти с этим зданием, чтобы начался какой-то косметический ремонт по прикрытию огрехов, сделанных в правлении больницы Станиславом Викторовичем Серафимовым? Возможно, облицовка должна начать падать, должен начать крошиться фундамент или что-то должно еще случиться, чтобы наше больничное руководство занялось ремонтом многострадального здания поликлиники. А мы передвигаемся еще к одной проблемной точке. Это лестница, ведущая в поликлиническое отделение. Ну, начнем мы, наверное, с пандуса для инвалидов, который так посыпан песком, что на нем можно попросту навернуться, если ты инвалид с пандуса. Вот я стою, и я просто скольжу по этому пандусу. Как мы видим, ручки пандуса ничем не обработаны, они в наледи. Ну и мы поднимаемся на само крыльцо этого учебного учреждения и можем видеть, что никакого песка, никакой посыпки, предупреждающей падение пациентов,
здесь не наблюдается. То есть идите как хотите, уважаемые киришане. Поэтому Киришский районный комитет КПРФ направляет обращение главному врачу больницы госпоже Пантюхиной с вопросом, по какой причине вход во взрослое поликлиническое отделение, куда идут пациенты с травмами, с переломами, вывихами, идут маломобильные группы граждан, пенсионеры и инвалиды, не приводится в порядок. Почему вход во взрослое поликлиническое отделение не посыпается песком и не соблюдаются нормы безопасности, предупреждающие падение пациентов и их травмирование? Об ответе госпожи Пантюхиной мы сообщим в нашей группе Кириш и За КПРФ и на нашем YouTube канале. Оставайтесь с нами, до новых встреч!